С нами на связи Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик. Дмитрий, рада вам в эфире Фридом. Здравствуйте. Здравствуйте. Доброе утро. Спасибо за приглашение. Спасибо, что нашли время присоединиться к эфиру. Ну что ж, Дмитрий, данный пакет военной помощи, в свою очередь, и тут, и, насколько я правильно понимаю, в зависимости от большой суммы и количества этой военной техники, военной помощи, речь идет и о большом количестве снарядов для Хаймарс, насколько это сейчас может сыграть на руку украинской армии для сопротивления агрессии от российских оккупантов. Не только снаряды для Хаймарс, но, соответственно, и артиллерийские снаряды и ударные беспилотники. То есть речь идет о том, что Соединенные Штаты передали украинской стороне те необходимые средства поражения, которые могут эффективно воздействовать на атакующие подразделения российской оккупационной армии. То есть создаются предпосылки для эффективного характера активной обороны вооруженных сил Украины. Поэтому можем говорить о том, что очередной пакет военно-технической помощи Соединенных Штатов, он опять-таки э, пришел э, и во-первых, и вовремя, и во-вторых, с учетом реалий боевых действий на линии фронта. Я напомню, предыдущий пакет включал в себя противопехотные мины, которые э, являются действуй, действенным фактором снижения российского продвижения на э, непосредственно линии боевого соприкосновения как Курской, так и, соответственно, в Донецких областях. Причем отмечу и сумму военно-технической помощи со стороны Соединенных Штатов, порядка 1 миллиарда. Она превышает аналогичные пакеты военно-технической помощи, которые переданы были американской стороне на протяжении последних двух месяцев. До этого суммы колебались, колебались от 200, тысяч, до 200 миллионов до 500. На данный момент это порядка 1 миллиарда. То есть можем говорить о том, что силы обороны Украины получат в необходимом количестве и артиллерийские снаряды, и, соответственно, ракеты системам Хаймерс, и беспилотники, которые смогут значительно усилить позиции сил обороны Украины в моменте активного противодействия российскому наступлению. Также хотелось бы обсудить, чего еще не хватает в первую очередь на сегодняшний день. Мы видим, как Соединенные Штаты после одобрения Конгрессом США помощи Украине на 60 миллиардов долларов в апреле этого года поставили Киеву 83% обещанных боеприпасов и 67% средств ПВО. Об этом в прошлом месяце заявил пресс-секретарь Министерства обороны США Патрик Райдер. Ранее издание The Wall Street Journal сообщало, что США отправят в Украине более 500 ракет, перехватчиков для систем противовоздушной обороны Patriot и NASAMS. Эти поставки должны закрыть потребности противовоздушной обороны Украины до конца этого года. Мы понимаем, что впереди еще следующий год. А что вот на сегодня не хватает еще? В первую очередь, система 67% это, соответственно, не выполнение нашими стратегическими партнерами своих политических обязательств в моменте усиления украинских систем противовоздушной противоракетной обороны. В последнее время Москва демонстрирует резкую активизацию в моменте нанесения и ракетных ударов, и, соответственно, ударов с использованием БПЛА по территории Украины. Причем, отмечу, в основном бьют по энергосистеме нашей страны как раз на момент прохождения отопительного сезона. То есть цель фактически погрузить страну в мрак и холод. Это элементы и политического, и военного давления Российской Федерации на руководство Украины с целью заставить нас сел за стол переговоров, но на российских условиях. Поэтому, соответственно, усиление именно систем ПВО и передача их в той необходимой компоненте, о которой говорит украинская сторона, это в первую очередь и гарантии политического усиления позиции украинской стороны. Я напомню, министр иностранных дел Украины Сибиа заявил о том, что украинской стороне необходимы как минимум до 20 систем противоракетной и противовоздушной обороны, чтобы прикрыть ключевые энергетические и логистические хабы на территории нашей страны. На данный момент, как видим, Соединенные Штаты пытаются восполнить данные, скажем так, недостающие элементы, и, соответственно, усилить характер военно-технической помощи украинской стороне, прекрасно понимая те внешние вызовы, которые стоят перед Украиной. Дмитрий, насколько сейчас в целом и какую бы вы, на чем бы вы акцентировали внимание в необходимости сейчас катастрофической в плане военной техники силам обороны Украины? Тяжелая бронетехника, средства поражения. К сожалению, оккупанты имеют на данный момент все преимущество в коэффициенте поражения. То есть речь идет о возможности, соответственно, средств поражения. Это ствольная реактивная артиллерия активно воздействует на позиции вооруженных сил Украины. К сожалению, коэффициент огневого поражения сохраняется в пользу оккупантов. Это приблизительно один дум. Да, нам удалось благодаря чешской инициативе и помощи со стороны Соединенных Штатов и, соответственно, инициативе стран ЕС, но и в первую очередь Укроборонпрому снизить данный коэффициент, который был ранее 1 к 7, до, соответственно, показателя 1 к 2. Но данная война – это война технологий. В первую очередь преимущество получает та сторона, у которой есть необходимое количество средств поражений и необходимый запас артиллерийских снарядов и, соответственно, ракет средств поражения. Поэтому, на мой взгляд, вот этот последний пакет военно-технической помощи Украине, он, еще раз подчеркну, значительно усилит возможности сил обороны Украины в моменте отражения атак российских оккупантов. Какие страны могли бы в этом помочь и в чем, собственно, причина нехватки и среди бронетехники, и боеприпасы, где главная, как говорится, загвоздка? Это, к сожалению, общая ситуация на рынке вооружений. То есть нехватка пороховые комплектующие производство артиллерийских снарядов и, соответственно, реактивных снарядов. Какие страны могут помочь? В первую очередь, соответственно, Южная Корея. Это одна из ведущих стран производителей артиллерийских снарядов и вооружений. ВПК Южной Кореи занимает пятое место на рынке производства вооружения. Поэтому не случайно эскалация Российской Федерации, напряжение на Корейском полуострове. В первую очередь это элемент военного и политического давления Российской Федерации, чтобы снизить характер военно-технической помощи со стороны Южной Кореи, которая идет через США для нужд сил обороны Украины. Ну и, соответственно, это европейские производители. Это, соответственно, Германия, ее мощнейший гигант Rain Metal, который резко увеличил производство артиллерийских снарядов с 300 тысяч до 700 тысяч. Ну и ВПК Соединенных Штатов, которые аналогично вышли на показатели порядка 700 тысяч снарядов в год. Причем следует отметить, что все заявления западных СМИ о том, что Российская Федерация и ее ВПК имеют возможность производства до 3,5 миллионов снарядов в год. Абсолютно не отвечает действительности. Возможности страны-оккупанта – это производство порядка 1,2 миллиона снарядов в год. Это максимум. И именно поэтому Российская Федерация вынуждена прибегать к услугам стран-изгоев. В первую очередь КНДР – это поставка неликвидных артиллерийских снарядов и, соответственно, Ирана.